Пока. Як засада? Інерцію, Льоха. Заебал ты, блядь. Что это было? Ну все, что получается? 80 было намотано часов. Сейчас на нем, ну грубо говоря, 30 моточасов. На 110 моточасах что-то в моторе пошло не так. Сейчас он бремчит как последний пидорас. Ну или последняя редиска бремчит. Будем пробовать сейчас до дома добраться.